Задача, в принципе, стояла попасть в восьмерку. Да, это не для этого мы и играем, чтобы попасть в финальную. Команда где-то доволен, где-то нет. Почему? Потому что со многими командами мы сыграли одну, выиграли одну, проиграли и с, с лидерами. Учитывая то, что многие команды играют и в Евролигах, и в Дублях и ребята играют. Но мы с ними как бы одну выиграли, одну проиграли. То есть я, в принципе, результатом на сегодняшний день команда доволен. Каждая команда имеет шанс, что попасть, что не попасть. То есть Турнирное положение очень сложное, тем более в это же время проходят игры в Южном и в Запорожье. Там тоже интересные игры. И чемпионат получился, на мое мнение, очень интересным, насыщенным. И неожиданностей было очень, очень много. То есть, кто будет, кто выиграет, сказать очень тяжко. Эти игры для нас важны. Мы возвращаемся сейчас к тому, что наконец-то появился полный состав. Надо ребятам вернуть понятие лидерства, побед, чтобы они ощутили это. Ну и будем двигаться к финалу. У нас еще пять игр. Предстоит сыграть дома. И уже какое место займем, с того места будем выходить и готовиться в апреле, в конце апреля к финальным играм. Я думаю, что времени еще достаточно. Сейчас пока что продолжаем тренировать. Не все сладко. Даем всем ребят возможность поиграть, проявить себя. Иногда это, конечно, дает отражение в результате. Но ничего. Это командный вид спорта. И здесь не может человек, который не готов играть эти игры, пойти против команды и один человек игру не выиграет, но проиграть ее может. Я думаю, что мы сегодня достойно выглядим, несмотря на то, что проиграли и крупный счет. Во всех остальных играх мы очень много игр проиграли. Вот из всех игр я могу сказать, что команда выглядела очень достойно, несмотря на то, что она проиграла. Если было время сосредоточиться, я думаю, что мы бы показали другой результат. Но, но есть нюанс в спорте бывает много. Собрались, ребята, э, воодушевленной игрой, но еще не команда. Я думаю, что команда будет через полгода. Завтра у нас последняя игра. Э, так сказать, э, игра, ну будем так, восстановление имиджа.